Признаться в нашем кафетерии мы не собирались очень давно. Позади лета за окном осень во всей своей красе. Самое время собраться теплой компании за чашечкой кофе или чайку, поспоминать, тем более событий за эту осень и за лето накопилось предостаточное количество. В общем, добро пожаловать в наш кафедральный кафетерий. на нашем кафедральном кафетерии, лично я, я уже соскучился за нашими посетителями. Ну что, предлагаю начать, как всегда, с чайку. Да, с чайку. Мы уже не уже осень за окном, мы как-то так очень с вами активно начали учебный год. И мне вспоминаются строки из Борисовича Пастернака «Осень» сказочный чертог, всем открытый для обзора. Мне кажется, на нашей кафедре осень действительно получается сказочная и понятно почему. Потому что у нас в этом году, в этой осени мы отметили свое 50-летие и, в общем-то, начался 50-й год кафедры, юбилейный год кафедры. Ну, я думаю, что не поговорить об этом, ну, это было бы просто кощунственно. Поэтому я предлагаю Сегодняшнюю тему нашего разговора, наших кафедральных посиделок, э, так и назвать. 50 лет кафедры, фореграфии, источникавения и археологии Добро! У нас в кафетерии сегодня собрались все поколения кафедры. От Михаила Закарович, человек, который стоял у истоков кафедры, наш старожила Сергей Михайлович, тоже Сергей Иванович, олицетворение кафедры, можно сказать, старшее поколение. Ну, я совсем зеленый такой. Самое младшее поколение, самый, пожалуй, младший э, студент кафедры. Э, для меня, как человека, вот, э, который участвовал первый раз в таком юбилее большом э, кафедры, конечно, поразил и размах, и качество. И, э, честно говоря, вот э, сколько я, как будучи студентом и э, уже преподавателем на факультете, я такого размаха не помню. Это действительно было, как говорят, сейчас круто. А вот мне всегда было интересно, задавался таким вопросом, так на кафедре всегда? Это такая традиция, так классно, так круто отмечать юбилей? Ну, во-первых, если позволите, я начну, да, тогда да, коллеги, да, извините, да. Э, ну, э, мне кажется, это все-таки у нас было так, так было уже не первый раз. То есть, я вспоминаю 40-летие, мы так праздновали, да. как-то оно было тоже так велично да. и здорово. Вот, ну, мне очень приятно, что вам это понравилось. На самом деле, Понятие. С одной стороны, мы к этому основательно готовились, потому что вот если взять, допустим, только лишь печатную продукцию, так это просто какая-то болдинская осень. Ну, то есть это, я к тому, что действительно много было сделано. А, кстати, кстати сколько всего было выпущено в вот в этой знаменитой, уже, я думаю, знаменитой серебряной серии? Можно посчитать, я вообще математик плохой, но мне кажется, много. Да, значит, но мы к этой теме, думаю, еще вернемся. А сейчас я хотел бы сказать, что Задача не в том, чтобы, знаете, ну просто как бы повеселиться, ну в этом случае, да. Задача не в том, чтобы, ну, наверное, подвести итоги, а в том, чтобы и повеселиться, и подвести итоги, и встретить друзей. И вот когда атмосфера, она ведь формируется людьми, и идет от людей. И мне, допустим, очень приятно, что выпускники, допустим, кафедры приходят на кафедру, да. То есть они могли бы сделать вид, что и не знают, и, и дорогу забыли. Вот, это касается коллег, с которыми мы сотрудничаем, да, то есть, ну это то же самое, вот как бы они приходят ну, как бы по зову сердца. И это действительно стоит, потому что в этом и есть, так сказать, наш вот как бы такой творческий союз. Кафедра в этом плане выходит за пределы, собственно, членов кафедры вот этого помещения. Кафедра это получается такой действительно какой-то ну, очень интересный ну, творческий союз людей, которые живут в каком-то одном ритме, какими-то заняты одними идеями и задачами. И им встреча просто приятна. Вот поэтому, надо сказать встреча получается. Встреча друзей практически. Я так думаю, ну, что можно так сказать, да. Николай Захарович, а вы сколько юбилеев кафедры? Хотя вы сейчас ну, на другой кафедре. Да, Но сколько вы юбилеев в кафедре? Ну, это, это не основная это кафедра. Конечно. Как? Первое в самом деле. Как первенца помнит очень-очень долго и приятно. Так и здесь. Вот сказал э, о том, что еще не видел такого размаха. Я за свои уже более почти 50 лет работы тоже ничего подобного не видел. Когда я пришел после этого торжества домой, и жена спрашивает, ну как там что, я говорю, это что-то с чем-то. Что -то, то есть все насколько было продумано, и главное, насколько мы были вот как-то, ну вот правильно говорить, друзья, по семейному, вот как-то народе торжественно, и в то же время вот так сказать, как... Как сейчас, чашкой а десятилетие кафедры помните? Десятилетие сложно. Да, не так должен помнить. Мы появились на кафедре, да, когда в 74-м году. Вот, пожалуйста. Так что о десятилетии сегодня кафедры. И как? И как? Десятилетие? Тоже не заметил. Тоже уже примерно этом по возрасту и по той памяти, которую сохраняю от тех периодов. Традиция возникла, конечно, раньше, чем это 50-летие. Но от юбилея к юбилею наши ну, вот эти торжества, наши вот юбилеи отличались все больше, я бы сказал, размахом, все больше какой-то организованностью. И, наконец, опираясь на те предшествующие традиции, вот это 50 произошло все то, что было до этого меня ответили на вопрос, десятилетия, правда? Или не забыли? Или нет, или не это был, нет, это было, ну, это было. это сказать, не... да, посиделки, да, посиделки, может, это может быть, да, это, и... это небольшие не кафедральные да. встречи, то есть она не, не запомнилась каким-то особым вещами. так, чтобы это отмечалось книгами, диссертациями, чтобы это отмечалось монографией, чтобы это отмечалось сборниками. Тема. А вот Виктор Иванович, Исаин Львович, они наверняка думали, говорили, мечтали, как мы сейчас можем мечтать о столетии кафедры. Наверняка, что они говорили о 50-летии кафедры, каким оно будет, или о каких-то там будущих. Вот что, каким они видели будущее кафедры, каким они видели, может быть, 50-летие кафедры. Были такие разговоры? Ну, я были я... же мечтания? Наверняка. Мы ну, сначала больше Мечтал по времени. Дело в том, что э, так четко вопрос не ставился, вот 50 где-то. Yes. Ну хотя э, Виктор Иванович, еще же тоже человек грамматичный, такой организованный, он говорил, что, ну, наверное, к он, пока брал к сорокалетию, это вот я помню, мы уже будем в значительно в э, большем количестве, карты на самом. Потому ну, что -то, тогда что все было? Всего ничего. Значит, вот это, это я помню. И, наверное, мы будем издавать значительно больше. Э, научной продукции, ну, учебной да. продукции. Это было, это действительно в было. Ну и Сайгович, он скромный человек, он как-то особенно не выражал. Нет, когда вот 30-летие, когда мы начали что-то говорить о будущем, не говоря о 50 летии просто. Ну, это уже без меня будете делать, поэтому уже вы сами будете ну а мы вообще 25 летие выпустили библиографический указатель. Да, да, а, первый да, начали... 25-летие был указатель, и потом уже 30 лет, потом 35 лет, потом и так 40 лет, и так оно пошло. Ну, да, в каком-то плане вот это был какой-то момент, когда мы собирали как бы наследство, да, вот, и где-то начали смотреть Реестр, да, где прошлое, и начали, так сказать, собирать и биографические данные, тогда еще при Иосифе, вот когда вышел этот материал из биографического словарю преподавателей. Вот тогда уже, собственно Юрий Осевич, по, по своей как бы, природе такой-то склонный к такой -к ре -к рефлексии, он начал вот, нас как-то всех к этому подталкать. Ну и Борис Петрович, честно а говоря, тоже был а склонен а к тому, чтобы собрать а какие-то да. данные из истории кафедры, а то какие-то грамоты принести. То... Мы там уже забыли а об этом, а все он все это собирал. Да, соливал. Вот это наша кафедра, как предмет гордости. Вот такой вот был момент. Ну вообще, как бы кафедра как предмет гордости, я помню себя студентом, и на кафедре это было. Может быть, это шло как раз от Исаевича, но скорее все-таки, наверное, от Юрия Уча. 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 Уча, Уча. да. То есть он очень дорожил вот, памятью Виктора Ивановича Астахове. И вот судя по тому, что я как бы как студент там край муха слышал, да, вот кафедра себя так как-то позиционировала как такая кафедра очень интеллигентная, кафедра такая очень культурная, кафедра, которая имеет такие какие-то особые традиции. И поэтому мне она тоже она была этим и интересной, и привлекательной. Ну какой же юбилей без сюрприза? Какой день рождения без сюрприза? А вот что для вас стало ну, совершенно ну, тем самым большим сюрпризом? Может быть, встреча с кем-то, может быть, может быть, подарок какой-то, может быть, какие-то слова. Стало сюрпризом э, для на этом я день Я Я стихи прочитал, да? Ну, я все начали интересоваться. Что у меня там действительно есть, я владею какой-то. Да, да, стараюсь, да, в каком банке, да. Да, это ну сейчас уже и, и не могу по Вот на этом юбилее для меня лично было то, что вот это научный поток, защита диссертации, понимаете, потенциал такой, то, что действительно свидетельствует о значимости этой кафедры. И когда выходят, ну, девчата наши, и Юля, и Света, и Люда, да, Филипенко, да? Лариса, Борис, да, Лариса, да. То есть это же вот, вот они только-только защитились, и на тебе монографию. Это, конечно, было Ну и потом, действительно, сама четкая продуманность вот эта организация всего. Все было насколько четко, ну и финал, сам финал, конечно, это... Это когда студенты с тортом пришли, да? Да. <laughs> ну, для меня много было действительно в этом интересного. Я действительно чувствовал себя одним из многих. И поэтому подарок Екатерины Викторовны от семьи книги Виктора Ивановича да, в особом переплете. То есть та книга, которую он держал в своих руках, и та, которая была для него ну, такой важной, наверное. Да, вот она теперь на кафедре здесь стоит. Это действительно очень ценный, я считаю, подарок. Ну, конечно, эта серебряная серия, она тоже была, и, очевидно, невероятная. Мы, с одной стороны, ждали появления этих книг, с другой стороны, они действительно составили собой ну, некую такую серию, и даже сам удивился вот э, этому масштабу, но это действительно задача, которая решалась не за один день, поэтому много. Мне, например, интересна была книга, конечно, о Шермане, которую Сергей Михайлович подготовил. Она продолжила серию издания о наших вот, учителях, наших предшественниках. Все книжки разные в этой серии, понимаете, они такие ну как бы требует э, особого к себе отношения, потому что эти люди разные, авторы разные. И каждая книга не похожа друг на друга, понимаете? Я вот смотрел на эту книгу, на направление управление», тоже как на события, словно это кафедральная жизнь, она такое ожидаемая, вот. И, соответственно, вот, скажем так, вспоминая, ну, конечно, и студенты, вот, и песня студенческая. И причем гимн археолога, мне он очень нравится, мне он очень-очень хороший, он очень... Не очень Просто классно. Испели они здорово. Ну и фильм, вот, который мы готовили все-таки, мне кажется, он тоже получился. То есть вот сейчас я думаю, что можно зайти. Сейчас он на сайте, кстати, можете посмотреть его еще раз. Но мне кажется, он показывает атмосферу на кафедре, вот наше какое-то настроение, да, какие-то наши, сказать, дела, которые вот ежедневные, не повседневные, обычные. И в то же время в них много того, что, ну, скажем, составляет или формирует лучше, скажем, лицо кафедры. Понимаете, для кафедры этот момент стал определенным самоотчетом. Самоотчетом за 50 лет пройденного пути, за сделанных, на каком уровне находимся. На и для меня было, знаете, что открытие. Мы читаем лекции, мы не всегда видим эту обратную связь. Когда пришло столько народу, выпускников за лучшие лет, которые помнят кафедру, помнят своих преподавателей, которые сказали нам какие-то теплые душевные слова, и ну, из истории, не могли прийти, но ведь пришел весь зал, то есть пришли люди, которые, может быть, учились в том числе 50 лет тому назад. И они помнят кафедру его преподавателей, они благодарны ей. А что может быть лучше и лучше для преподавателя, чем оценка его учеников? В этом отношении я был город за качество. Я был счастлив за кафедру. что я в связи годом находился здесь. Но я материально. У меня больше, самый большой сюрприз в моих глазах оказался, что теперь в магазинах города Харькова можно купить конфеты кафедральные. Да, Итож, и что это расскажите. Да, это вот такие подарки. Многие подарки были с Действительно видно, что те, кто дарил, они думали над тем, как это сделать, так, чтобы. Ну, купить можно тут я. Просто так мы изображаем. Ну, будем надеяться, что соответствует качеству, да. Конечно, вот эти подарки, думаю, тоже они запомнятся. Мы, кстати, вот из того, что запомнилось, наверное, это все-таки и ваша фотовыставка, кстати mm -hmm. сказать. Спасибо. Понимаете? Потому что э, в ней э, такая интересная задумка, да, как бы соединение вот прошлого и настоящего. И когда мы даже эту съемку проводили, да, ну, я, может быть, так скажу, чтобы понятно было, какой выставки, это когда на одной фотографии по сути как бы две фотографии. Одна э, ну, старая, да, 60-х, 70-х, mm -hmm. ну, да, и вторая это когда мы, ныне живущие, здравствующие, так сказать, работающие на кафедре, старались ну, повторить вот эти позы, эту как бы, ситуацию какую-то. Да? И таким образом, вот, когда мы говорили, Сергей Михайлович, а вот вы сейчас в роли Шермана, а вот сейчас вы там в роли Астахова, а вы сейчас там вот здесь вот стоите, а у вас такое выражение лица. И вы знаете, вот этот момент перевоплощения, кстати сказать, это вот тоже часть какого-то такого удивительного внутреннего процесса, когда как бы происходит разговор с этим человеком, вот, которого ты сейчас как бы олицетворяешь, да? Вот разговор, когда мы с вами здесь, да? Астахов и Шрамко да. смеются и о чем-то да, говорят, да? Вот и мы с вами тоже тогда -то -то начали -то какой-то разговор, и, воспоминания. И, и я и посмотрел и... на эти фотографии, они так похожи, понимаете, вот что-то есть такое удивительное, неуловимое, да, не и, в тоже же время... Станиславский не... сказал бы «верим». Вот вы знаете, я то, сказал. Видимо, действительно в нас. Не мы в них, а они в нас, потому что наши учителя, наши предшественники, и что-то осталось у нас. За 50 лет что совершенно неизменным остается на кафедре? Говорить в целом, это Традиции, вот, традиции о, о которых читали, кстати, да, о которых э, Виктор Иванович все время говорил. Мы должны чтить традиции университета. Кстати, Сергей Иванович, он, и спасибо ему, он э, чтит традиции и главное, что правильно он уже как-то говорил, что э, вот все те, которые были Стахов, Шерман, э, Журавский, кто, Михаил то Попередники, как говорится, они обязательно, кто больше, кто меньше меньшей мере, этим занимались. И правильно здесь было подчеркнуто, я очень был близок с Юрием Васильевичем Журавским. он гордился, и я вместе с ним, что мы имеем возможность, так сказать, быть причастными к этой прекрасной кафедре. Игорь, а как бы вы отнеслись, например, к такой идее, если бы на нашем сайте факультетском, кафедральном э, страничке, в, закладке «Кафедральные кафедры» кафедральной кафедры» появилась бы под рубрика «Кафедральные анекдоты». Не уничтожит ли это, не уничтожит ли это саму эту традицию воспоминаний? Чтобы для, для студентов фиксировать очень маленькие, понятно, маленькие наверное, эти понятно, истории. Наверное, это возможно, хотя я вспоминаю Бориса <с Кирилловича с вашей кафедры, который говорил, что ну, Сережа, разве об этом можно, так сказать, так, просто напечатать там? Это разве можно напечатать? То есть рассказать можно, напечатать нельзя. То есть есть очень много таких историй, которые, так сказать, мы, наверное, можем и записать, и на сайте, пожалуйста. А есть такие истории, которые мы все-таки должны рассказывать. Конечно, конечно. Которые мы предание. Там есть иногда такие истории, которые, знаете, так, но не очень поучительно. Как... Да, я, например, помню эти, то, что Борис Андреевич Шамко рассказывал, например, ну мы помним эту да, историю, да, да там где-то Владимир Кузьмича упоминал, и про каких-то других там да, наших студентов, выпускников. Там это конкретная история с конкретными именами, понимаете, история, имена, история не получится. Велика что-то не успели из такого глобального. Не хочется там а совсем каких-то да мелочах. Вот, чего то из глобального, чего задумывали к 50-летию. Вот, чего ну, вы, и какую бы... Дать и какой бы дате хотелось это. Мы подводили итог десятилетия на заседании кафедры, вот да, последней, да. которая была, да. да, и прошлись по этому плану. И там действительно есть еще то, что мы должны сделать. И даже говорили о том, что этот ну, вот год в целом можно считать юбилейным, поэтому да. не, не в том, чтобы просто вот показать там 19 сентября то, что мы сделали, а в том, чтобы реализовать некую программу, которая нам кажется интересно и достойно. Да? Ну, в частности, вот, допустим, немножко отстали археологи, очевидно. Mm -hmm. То есть это касается, допустим, того, что планировалось, что будет монография истории археологии в Харьковском университете. Вот история историографии у нас mm -hmm. есть, Киселева Юлия Анатольевна, а с кем да, Валерий Владимирович сказал, что будет работать над этим. Да? Мы задумали сборник, посвященный Борису Андреевичу, который войдет в эту серию вот, о наших учителях. Но договорились, что это будет скорее в 2015 году, вот, и даже, наверное, как бы ближе к юбилею Бориса Андреевича. Ну, это тоже, наверное, обладает. музей, который чуть-чуть. Ну, музей хочу, он не привязан к юбилею кафедры, все-таки да, это не будущий университет. Хотя сам по себе, конечно, музей с кафедрой очень тесно связан, имеется в музей археологии, uh -huh. и мы очень надеемся, что будет открыт новый экспозиционный зал. Это придаст импульсу в целом, так сказать, мне кажется, для да, логика специальности это в, в целом. Да. Это тоже по-своему -по очень важно. Вот я думаю, что можно найти еще несколько таких, ну не скажу, что мелких, но тем не менее, э, таких важных дел, которые нам еще предстоит, предстоит сделать. И я думаю, что мы еще не раз вспомним эту программу в 50-летию кафедры. Вот, и подумаем, что, что, какую программу новую нам написать, да? Это будет сложнее. К столетию, да? Еще будет и шестяк, и 75, и все. Поэтому планов много. Может быть, от этих-то планов или... Пожелание студентам кафедры, коллегам кафедры, местным слов на камеру. Что пожелать? Сохранять традиции кафедры. Вот мне это больше всего хотелось бы, чтобы будущий юбилей, сколько 60 и так далее, он был еще более насыщенным и научным, и учебным плане, и, конечно же, количественным преподавателем в смысле. Дорогие уважаемые преподаватели, студенты, я хочу обратить внимание, что прошлое, традиция – это огромный капитал, и нужно иметь распорядиться. Нужно воспользоваться для исторической группы, для в себя. Я, конечно, мечтаю, не читаю, хотелось бы вместе с теми вами встретиться на 60 летие Вот 50 лет в кафедре – это уже позади, вот, но э, на самом деле это промежуточный этап, я считаю. Это просто такая небольшая остановка, чтобы просто посмотреть вокруг. Кафедра имеет, я считаю, очень хороший творческий потенциал. И вот э, не случайно в этих всех рейтингах кафедра в последние годы занимает одно из первых мест. И, собственно, шесть раз возглавляла список кафедр гуманитарного профиля в университете. И я не для того, чтобы э, еще раз подчеркнуть вот эти, как, эти кафедральные достижения. Я просто хочу сказать, что на кафедре очень хорошая такая творческая рабочая атмосфера. Нам есть, э, что делать, нам есть, так сказать, какие задачи решать. У нас есть хорошие творческие союзы, у нас есть партнеры, у нас есть друзья, у нас есть такой коллектив, который способен э, творчески работать. Вот я поэтому желаю всем, чтобы э, пусть пройдут еще там, десятилетия, а кафедра сохранит вот этот свой потенциал, сохранит э, вот такую атмосферу, в которой мы живем и где нам хочется работать. Ну что ж, хорошие воспоминания, теплая кафедральная атмосфера. А что еще нужно осенью? А нужно побольше таких встреч. Поэтому до скорого.